Сегодня буду делать полочку для пипифаксов и для строительных инструментов. Для этого нам понадобятся дощечки толщиной 12 мм, строительный уголок, отвертка, шурупы, уголки, шуруповерт. Еще нам понадобятся саморезы, ножовка и на заднем плане там у нас пипифакс, фломастер и ручка для разметки. Делаем замеры и будем работать дальше. Так, из этой дощечки будем делать боковины для полочки. Делаем разметку. Вот так вот где-то. Так, разметили. Так, теперь нам нужно это отрезать. Делаем разметочку, делаем их боковушечки треугольником. Вот так. Так, теперь нам нужно отпилить. Есть. Для того, чтобы нам разрезать по диагонали боковину, нам понадобится для закрепления струбцина. Начинаем крепить струбцину. Пилить боковины. Осталось немножко. Откручиваем струбцину. Делаю примерку. Делаем разметку для уголков. Вот таким макаром. Такую же разметку делаю для второго уголка. Поехали. Ищем нужной длины саморез. Нашли. И закручиваем. Есть. Делаем вторую сторону. Опа. Вот так вот. Накручиваем отверткой. Да, уже она докручена тут. Таким же макаром прикручиваю второй 1,5-сантиметровый саморез. Отлично. Полочка готова. Идем прикручивать